только перемога. И шансы огромные, потенциал огромный, судя по складу гравцов, команда в боевом складе. Сегодня и все шансы есть. Диадема все-таки после поразок так, я думаю, что боевой дух не совсем, но трохи пошатнулся. Думаю, что сегодня команда покажет, команды покажет всякую игру. Итак, три периода по 15 хвилин. Поехали, главное без травм. 0-0. 0-0. Игорь Замков в шаге. Ну а в финальной пульке обеспечили себе места Маяк, Спартак и Арсенал. Маяк и Спартак еще. Увага! Рустам Асинашка, Щелчок. Боже мой, над братарем Рассвистела шайба. Первая угроза. Перший щелчок. Ну, это в сторону варит. Не в створ. Шайба над перекладиной пролетела на первой хвилине первого периода. 0-0. Роман Дрозд. Роман Дрозд. И Сергей Студинский запиняет шайбу. 0-0. Обменялись уколами. Обменялись бросками. И дуры Сикава. И ваши прогнозы. Кто тоже сегодня переможе. Склады слышали, знаете. И по пилькости 5 гранцов на лаве запасных. Увага! Кироса и, и 5 гранцов на лаве запасных Диадемы. Левченко Никита. Сергей Коломей бажает Диадемы выиграть. Ну там играет друг Игорь Замков. еще кто кому побожает, будь ласка, ваши предпочтения. И рахунки пишем. Чат працюет, будь ласка, пока все видно и понятно. Пишем, дорогие, пишем. Друга хвилина первого периода. 0-0. Роман Роман Дрозд. Ну и Диадема, скажу, тоже ну, в оптимальном складе. Понятно, что многих игроков по, по важной причине не имеет в складах команд. Но оптимальный вариант, оптимальный. Руслан Ачинашка шайба. Иду! Вот Руслан. Уже, наверное, ну, второй точно. Хризантема проиграет. Валерий Иванович в своем стиле с Сдруй с нами. Увага, Руслан! Гол, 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 Ровно на третьей хвилине первого периода. Счет открывает все из встречи. Руслан! А 17. с передачи номер «Ну, 8. И Владислав подъехал еще к арбитру. Этот момент уточнил. И 1-0, Паша, 1-0. <свят> <свят> вот так.